Вася там котик, да? Там котик Вася. Ой, убежал. Сегодня последний день работал. Куда убежал котик Вася? Туда? Там котик Вася, думаешь? А, точно, вот он где. 2 недели. Ой, красота! Приезжай, это самое помогает нам, я собак. А вы там? Где котик Вася? Спрятался. Там где-то? Там он его хвостик. Баф-баф-баф. Там, думаешь, Вася? Да нет, там нет Васи. Я отсюда спать пошел. Ну давай, пока.